Хорошо. Объясните, пожалуйста, вот этот кашель, который сейчас, он возник есть ли какие-нибудь причины, по каким он сейчас вызван? Однозначно не вирусы, не простуда. Мгм. Он возник, как будто она хотела как-то крикнуть что-то такое, знаешь, Мгм. и у нее как не получилось что-то. И То есть завязалась, она да? да, да. То есть она как-то хотела что-то сказать громко или испугаться громко, как-то так, но не позволила себе. Прям она раз так себя и осекла, остановила. И прям в это мгновение там у нее прям чик, вот так прям связалось.